сразу всех пугает каждый. А позвольте поинтересоваться, в честь чего видео? Я люблю, чтобы меня снимал видеооператор. и всегда хочу с ним. Чтобы он снимал... Всех, пропал а боевой командир спецподразделения торнадо. Это о чем-то говорит? Такой же человек, как и другие. Поэтому мы, да. да он точно да, да, да. такой же человек, как он герой и боюсь на переработах. Вот, да, он говорит, что он что вот ждем чем Он сегодня в 10 утра выехал туда на процедуры. Через полчаса по словам, по словам постовой медсестры он покинул здание больницы это, и, нет, и с ним пропала связь. Три телефона у него отключены. И отключенный телефон у еще одного сотрудника батальона, который по теоретически был с ним, потому что он обычно катался с ним. Неделю назад приходили два неизвестных гражданина, приходили в это отделение. Но медсестра не запустила их в отделение, там отделение под замком, потому что не было врача с пациентами, не имеют права общаться никакие правоохранительные органы без присутствия врача. А вы вообще с врачом? Вы сейчас Я думаете, была общалась с постовой медсестрой, она сказала, что он был, он ушел информация просто по слухам где он сейчас на харьковском сезон по слухам Парковской сезон никто не знает почему харьковское сезон никто не может дать такой ответ там подвязаны все и прокуратура и СБУ, и военная прокуратура и генпрокуратура украины а сейчас еще опасается за свою жизнь потому что за жизнь за ней тоже следят да, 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 понятно

Были выходы на «Шустер Лайф», все видели зам, заместитель командира батальона «Торнадо» Николай Цукур, предоставил документы, выезжали на место Семенченко, другие журналисты, все видели эту контрабанду угля, чугуна. И, и так далее. И тут все ясно и понятно, что сопротивляется система и пытается э, тех людей, которые настоящие патриоты, осквернить, очернить и так далее. Это боевой э, командир, боевое подразделение, которое прошли Пески, и лавайск, были в самых горячих точках, в самых, на самом передке. Это есть информация вся, это не... Все это прекрасно понимают. И поэтому для меня, по моему мнению, находятся всевозможные причины, дабы отстранить, убрать, задушить это добровольческое движение. Это мы видим на примере Мельничука, это мы видим на примере Азова, Донбасса, сливаются базы данных. Это безобразие какое-то. Вместо того, чтобы сейчас бороться с сепаратистами, с угрозой внешней, с террористами, мы, получается, нас просто в спину нам просто суют ножи и нас просто уничтожают. Я так думаю, что это, так как они пресекали контрабанду в Луганской области, то за это должен отвечать главный милиционер области Луганской области, я так понимаю, Науменко его фамилия, вот не без его участия, не без, если он не может тогда задержать контрабанду, если он тогда не знает, и я тогда не знаю, зачем он там находится, он тогда не на своем месте, значит, где губернатор этой области, почему контрабанду вот высвечивают, показывают, приводят доказательства, ее никто не пресекает.

В кабинете заявление было принято. Вот, на рассмотрение будут его принимать. Никто не знает, кто это был. У меня тоже особо данных никаких нет. То есть человек просто пропал, пропал из связи вместе с еще одним сотрудником батальона. Где он, что он, информации никакой нет. Есть информация по определенной, друзья выясняют, и якобы он находится в Харьковском СИЗО. Эта информация не проверена, там он находится, либо не там он находится. Мне недавно позвонил человек с СБУ и официально заявил, что это я его украл, я его, точнее, принял по закону. Все вопросы обращаются ко мне. Я нахожусь в городе Киеве. Так что, скорее всего, завтра я поеду в город Киев к нему. Но где мой муж находится, он мне не сказал. Даже не сказал, в каком городе. Я говорю, в Харькове, он в Киеве. Я говорю, где он находится? Он находится в ВВС. В каком городе, я вам не скажу. В 12 часов мне позвонил один из наших друзей и сказал, что на заправке ВОК, которая находится на Полтавском шоссе, он слышал разговор неких милиционеров каких либо правоохранительных органов о том, что сегодня было задержание бойцов подразделения «Торнадо». То есть он стал просто вольным слушателем, случайным, случайным прохожим, который услышал эту информацию и позвонил мне. И Тогда я уже поняла, что действительно моего мужа кто-то украл, кто-то пропал. Я была у, в ГУ МВД Днепропетровской области, они нам сказали, что мы не имеем никакого отношения к этому, то есть это не наше дело, то есть Днепропетровская э, МВД не имеет к этому никакого отношения. Дальше они начали звонить в СБУ, военную прокуратуру, никто никакой информации по данному делу не давал. По сегодняшний день вот написано заявление и адвокаты будут принимать какие-то меры. Мы расцениваем это как политическое давление, в частности, на комбата, как звенья одной цепи давление вообще на патриотов и на добровольческие батальоны. Мы призываем также другие добровольческие батальоны, которые поддаются такому же давлению, объединяться, сопротивляться и доводить начатое до логического завершения, до победы в нашей стране. Мы не имеем никакого морального права забыть тех людей, которые отдали свою жизнь за независимость нашей страны. Я знаю, что вчера подразделением сотрудниками батальона «Торнадо» был задержан состав с чугуном, там, стоимость десятки миллионов. Это по-прежнему была контрабанда луганского правительства, так сказать, губернатора, либо начальника УМВД. То есть это вопрос открытый, об этом мы много писали в СМИ был задержан состав, исполняющим обязанности батальона «Торнадо», потому что командир батальона находится сейчас на больничном. Исполняющий обязанности у него позывной охотник, это Николай Цукар. Им было задержано, задержан этот состав, и мне кажется, что все-таки именно посредством этих событий и происходят сегодняшние события. Потому что вчера было видео, фотоотчет захвата предоставлен в СМИ, то есть мы у себя на Фейсбуке, на многих сайтах писали эту информацию, и мы будем по сей день бороться с коррупцией, мы будем защищать наш Донецк, нашу Донецкую область, будем защищать Луганскую область, потому что мы сами уроженцы Донецкой области, мы очень хотим вернуться домой, мы не позволим, чтобы кто-то зарабатывал деньги на людях, кормя сепаратистов, которые убивают наших украинских военных, наших украинских пацанов.